Но сегодня я, дорисовал верхние трубы. Раньше мне тут стояло, кажется, в самом верху 8 труб. Теперь ставлю тоже 8, ну 2 ряда. И расстояние, скажем так, большое, довольно большое. И сейчас кирпичный блок, вот так будет выглядеть снаружи. Так, кирпич будет стоять. Измерил высоту. Вот так вот. Тут внизу я, буду шибер ставить. Сейчас это уберу. Вот тут. Это получается, в этом месте будет прямой ход. Ну, ясно, когда начнется топка, то эта вся труба, она так заберет тепло, что думаю, что невозможно будет вообще стартануть в холодный камень. И тяги не будет. У меня такое летом было. Что тут будет вот труба, раз, два, ну тут типа трубы получается мало, она будет работать на высокой температуре. Вот эти секции по площади тут 3 раза больше и 4 раза больше, чем внизу эта труба. Так что тут по прямой будет вот задвижка прямого хода. Ну и так типа газы будут идти. Тут будет плита поверх типа ставить. Ну да, кусочек плиты. И да, вот так по прямой будет. Ну, коснется этой части и этой части, ну, не пойдет дым по большому кругу. Я думаю, по прямому, ну, может что-то там пойдет, но думаю, по прямой пойдет. И да, когда там полчаса нагреется дымовые газы, 200 появится тяга, то надо будет задвигать, и тогда будет это типа, ну, большой круг. Сейчас я трубы нарезал. Этот, в принципе, верхняя часть верхней трубы будет от старой трубы. Тут в новой только эти элементы, которые фрезеруют, это будет из новой трубы, а самые маленькие трубы вот от старой. Ну, верхний элемент тоже типа новые трубы будет. Ну, бока новые, это решетка, старая труба. Этот будет перед. Тут внизу будет топка, и пламя будет идти. Так, пламя будет идти отсюда вверх. В этом кармане будет, я думаю, что высокая температура. Тут что-то такое, зазор будет. Ну и потом будет вот тут. Тут у меня будет ревизионный люк для подачи вторичного воздуха. Тут я сделаю люк. Для подачи воздуха будет вторичный входить тут, так как тут трубы будет как разделитель между огнем, пламя, горячей зоны, холодной, то воздух будет вот так просасываться и тут смешиваться, так проходить. Вот, типа, кто думает. И тут я специально трубу поставил так низким углом и прижал немножко, чтобы не терялось тепло пламени. Пламя будет идти и тут дожигаться. Тут, думаю, и тут еще в середине вот такой карман. Вот тут в середине тоже остается карман. И поверх будет плита шамотная. Плита перекроет типа этот зазор. И в этом кармане тоже будет дожигаться. Потом газы будет вот так поверх идти и тут выходить. И тут вот через это ребро они теоретически сможет идти. Тут у меня будет чистящий люк будет наверху. Первый люк внизу, второй люк будет наверху. Тут поверх я смогу немножко почистить. Ну, типа решетки и посмотреть. Получается 3 трубы. Типа много труб тут не будет, только 3. И по 2 трубы будут вверх выходить 2 трубы. И вот тут у меня вот большой радиатор. 5 труб, раз, два, три, 4, 5 труб. Довольно вот как получается вот эти перемычки. Ну, вот тут шамотное ядро, раз, шамотное 2, и потом кирпичное ядро. Шамот кончается тут, и тут будет пламя, тут тоже, тут с этого места пламя не дойдет и будет на температуре ниже.
Ну, вот так я придумал. Да, и тут прямой ход, получается, тут сначала, когда стартую, будет вот так. И по прямой. Ну и заглушку еще. Эта труба, наверное, я думаю, что будет киловатта 4. Ну и тут низ где-то 3. Ну, 3 будет в финале, может быть. Старые трубы, я немножко их подрезал. Ну, у меня, ну да, старые варианте бока эти будет еще. Ну, в принципе, размер труб будет больше, чем в старом варианте. Этот верх будет, ну, процентов 5-10 больше тепло снимать, чем старый вариант. А низ плюс эта новая труба будет внизу, ну сколько, 3 киловатта. Ну, мне надо немножко больше. Ну, тут будет температура больше, поэтому киловатт должно быть больше. Может даже 4 киловатта. В финале 9, какие-то 10-11 киловатт мне, в принципе, надо. Сейчас мне в трубу выходит под 300. Когда весь кирпич горячий, 3 часа топится, то если еще надо тепло, то получается, да, начинает, ну, после 2 часов выше 200 градусов уже медленно температура завышается, и в трубу до 300 идет. Этим старый радиатор, ну, не справлялся. Ну да, 200, 300, 300. Ну, еще сам дымоход 40 градусов убирает. Получается, на улице где 250, 260. Да, ну, бывало 300, 320. Ну, это, в принципе, дрова сжигается и КПД падает. Надо, чтобы максимум было 200. Вот изначально, когда температура будет у дымохода 200, тогда этот шибер надо будет закрывать, чтобы, ну, вот опять упала и, ну, в таком интенсивном режиме продолжать. Я надеюсь, что у меня сейчас эта труба, этот шамотное ядро будет температура ниже, это должно снять, скажем так, какой-то процент и охладить это шамотное ядро. Сейчас вот это дико раскалялось, и из этого это наружная сторона трещала. Ну, и топку надо, может быть, еще топку надо будет лучше там с ваты изолировать. Вот такой сложный радиатор получается. Очень сложный. Сейчас надо код делать этим боковым трубам. Вот этим трубам надо делать код. Нижний, типа, я вот эту радиатор я прорезал, но низ еще нет, там 2 трубы. Короче, что же надо? Один код для этих труб, ну, 4 трубы, и потом для верхних труб тоже 2 код, и 3 код для вот этого нижняя труба и для этой верхней трубы. Еще 3 кода надо генерировать. Вот, короче, нарезал 8 труб старых, ну, 380 миллиметров, 38 сантиметров, а эта труба 40 сантиметров. Так, сделал дырку, ну, в принципе, с молотком забивается, надо будет на грайндере эти края. Тут, походу, от старой сварки, вот всякие там, вот эти места надо будет немножко почистить, чтобы вообще забить трубу. Эта труба вот так, типа, ну, режется она, скажем так, мягче. Наверное, сталь это отпущенная как-то, ощущение мягкой стали. Это типа тверже. Да, новая труба. Резки на ленточной пилы. Вот эти надо фрезеровать. Вот тут еще один проход, вертикальные дырки надо сделать, фрезернуть этой трубе. Сколько я буду варить? Какие-то 3 дня, наверное, еще. Целая неделя уйдет. 3-4 дня. Это типа готовая, но надо еще почистить сегмент.
Так, ну вот на фрикаде сейчас надо фрезернуть трубу для теплообменника камина и вот делал эти покеты, геометрия базовая. Так. Раз, два, три. Одна, вторая. Вот симулятор что-то квадрат ставится. Ну ладно, это один симулятор, тут еще другой есть. Вот этот типа будет покруче. О, тут стоит как надо. Фреза идти, восьмерка сейчас. В принципе, я сделал сначала на шестерку код, а фрезе поставил восьмерку и так немножко шире первый получился. Мне для теплообменника вот надо фрезернуть эту трубу. Так, ну вот сделал еще один проход, взял 0,3 мм больше. Программа, ну, то же самое. У меня выросла на 33,90. Сколько там? Труба у меня 33,7. У меня труба старая. Этот угол, наверное, лучше. Ну, типа идет. Идет раз. Тут немножко больше. Ну, тоже должно идти. Идет. Ну, так-то так будет стоять. Ну да, короче, это готово. Быстро пройдет это. Фрезеровал, поставил, типа входит и углы, ну тут все сейчас шатается, тут я под углом сделал дырки, еще тут надо сделать типа наверх две трубы, и тогда я этот узел могу сваривать. Так, сделал еще тут дырки и ну, так поставил, как-то вот так будет идти. Короче, эти дырки заняли у меня целый день. Вот, это старая труба, 2 года прошло и вообще она, короче, я считаю, что эта труба, что с ней случилось, ну, практически ничего с ней. Ну, только какие-то немножко коррозия, ну, и все. Я буду эту старую трубу 3 мм вставлять обратно в верхнюю часть. Там, где температура меньше, думаю, что вот тут вообще коррозии вообще 0. Это примерно считал. Этот горячий узел будет новая труба в шамоте. И еще второй радиатор вверху будет тот старый, ну, там, где раньше стоял радиатор, там вот, ну, там в принципе трубы хватает. У меня там 6 метров трубы и тут у меня 3 метра, кажется, да, ну, заказал 6, 3 оставил там для, ну, если что, еще есть труба. Так, вот вчера делал сварку
для камина. И вот так я приварил. Ну, интересно, шел болгарки, не шел. Электрод тут у меня сам запустивший. Это Арсенал в магазине Депо. Это, наверное, производит где? Не знаю, Беларусь или... Короче, один раз читал, где там производили электрод. Типа. Сейчас этот один сегмент. Ну тут снизу видно, как тут проваривался, проплавлялся металл. Ну, сквозь не проварил, получается. Да. А, вот тут походу затек. Или этот шлам. Ну так хорошенько прожарился. Второй блок. Ну, полтора. Ну, короче, 2 часа ушло, можно так сказать. Так, еще сейчас я отобью, почищу и буду дальше смотреть. Так, по сегментам варил, ну, вся труба была, короче, такая довольно горячая. Вот, тоже пытался так нормально проварить. Ну, может быть, еще раз надо. А вот тут, походу, сварился. Ну, так вообще трудно видно. Ну, прошлая труба у меня 2 года. Тут получилась сварка лучше. Вот так вставляется. Ну, сейчас я не знаю, будет ставить, но потому что у меня диаметр поменялся, блин, не могу трубу ставить больше. Вот, ну, силой надо, мне кажется, надо силой просто. Это будет одна секция, еще одна такая большая должна быть. Вот так. Ну да, 1,5 часа у меня тут пока. Ну, что, маска сломалась для сварки. Вот трещина, что уже подуставшая, наверное, пропускает. Чувствовал, ну, фильтры, что-то немножко грязные есть, но тут, в принципе, если фильтр не грязный, то маска, наверное, плохо работала. Чувствовал этот запах сварки. Так, ну вот, закончил сварку. Теперь приварил заглушки. 7 штук. Тут я болгаркой еще и прошелся. И ну так, варил с местами 2 раза с запасом. Ну, 1,5 часа. Так, еще надо будет болгаркой и пройтись. Ставил 120%. 288. Ходит на 200. Это самая большая подача. И стружка такси, посмотрю на фрезу. Выдержала меня фреза или нет. Нет, зубы держит, но на один конец вот тут нету конца, он поломался, ну остальные держатся, поэтому надо вот эта стружка, чтобы была
Так, ну и сейчас кажется, они нагрелся все-таки. Ну, не так много. Ну да, надо, чтобы каждый зуб брал стружку. Стружка небольшая, немножко больше есть, чем раньше. Да, много стружки. Ну, наверное, оставлю так. А то не то, что медленно, а надо правильный параметр, чтобы фреза больше шла. Вот так фрезеровал. Это 22 минута. Это время фрезеровки всех этих отверстий. Теперь трудное надо боковые отверстия. Начну я с этих. Тут надо, кажется, было так и так. Уже, короче, забыл, как было. Надо угол ставить так, как-то под углом. Надо опять рисовать. Где-то 2 часа ушло, чтобы сделать последний код и отфрезеровать. Ну, фрезеровка 20, ну где-то 40 минут. Вот открываю камин и смотрю, у меня нужна эта координата. Это уже есть труба, вот надо сейчас в эту трубу как-то вообще-то интересно. Вы видите, что она не посередине, эта труба уже находится. Надо, чтобы был посередине. Все. Надо. Тут явно не середина, шаг не совпадает. Можно сделать так, чтобы было все посередине. Ну и потом, ну да, тут надо внизу, тут вверху. Надо будет смотреть, где находятся эти координаты. Так, ну вот, сварил еще одну секцию. Вот, дырки сделал там, как надо. И тут переделал чертежи. И крышку тоже поставил. В принципе, вот, ну, 2 часа где-то ушло сварить. Еще крышку сделать и фрезернул остальные. Ну, тут надо, эта форма будет еще сложнее. Это идет дальше, потом надо будет тут еще 2 дырки. У всех этих надо еще один раз на фрезу ставить. Так, ну вот, собрал 2 эти секции, и вот надо было почистить. И, ну, на этим шипограйндере. И что тут эти фаски сделал на камне большом. И вот с молотком собрал. Ну, ходит так плотно. Ну, теперь надо сварки. Типа проверил стороны, как будет стоять. Так, примерил. Ну, совпадает в форме. Тут эти дырки другие, чем те. Вот тут с одной стороны меньше, с другой больше. И эта сторона будет лететь там, а та сторона тут. Ну, это какая хитрая схема. Типа все дырки получаются неровные, немножко одинаковые. Сейчас прихвачу. Ну да, прихвачу, потом еще поставлю эти опоры, убью, что все хорошо идет, и буду варить. Ну, типа это сложная часть, надо, да, прихватить и убедиться, что все хорошо, и потом просто сваривать, да. Так, ну вот следующий день. Вчера я после сварки практически ничего не снимал, потому что дым. И да, ну вот как я это варил, в принципе это варил, может так быстрее. Начинал я вот так с угла, проходил, потом менял позицию, потом вот так шел, ну и до сюда,
Ну, деталь вот стояла я тут типа, и тут уже шлак начинает затекать, и прерывал и начал вот снизу шел вверх и потом соединял. Этот весь шов был красный, и потом еще так тут поверх проходил. Ну, например, тут вот я снизу проходил и так вот поверх еще что-то питался. Ну, в принципе, чтобы подогрел этот шов, получается. И с другой стороны место, где кончается вот второй, в принципе, начинал снизу и шел вверх. Вот. И тут расплавил этот старый металл, ну, вместе соединения, и получается вот такой налет образовался. Вот он сыпется. Ну и с одного раза вторую половину. Ну и этот красивый получился. Такая елочка. Ну, главное, чтобы еще не до конца. Ну да, местами, потом, когда снизу доверх доходил, то тут еще пытался нарастить какой-то объемчик материала. Ну, так я, вот, видно, тут внизу, вот, похоже, да, расплавил все. Так, 25 августа. И вот сегодня, скажем так, сварил эти два секции и еще это вот тут 1, 2, 3 по 2 этих, и еще обварил, кажется, эти части, эти наружные заглушки. В пятницу я электродом 4 миллиметра пытался обварить, что-то получалось, но походу некачественно. И вот такие толстые. Короче, взял болгарки, все снес, ну, бок почистил, ну, типа такой круги. Еще один раз прошелся электродом 3. Ну, купил еще одну пачку, электрод 3. Вот новая пачка. Где-то 10 евро, кажется. Ну, как-то так. Ну и вот сегодня вот такие швы. Ну, тут один раз, два раза. Ну, получилось. Думаю, что нормально держать будет. Ну, если где-то будет воздух проходить, то буду подлатывать это расстояние. Я тут как-то мерил. Ну так, горизонт типа на стол ставил, и так немножко играет полсантиметра. Это туда-сюда. Наверное, это, скажем так, 3 часа тут варил. Тут как-то мало выглядит. И у меня еще вот эти две секции надо приварить. С утра, да, это 1 час стирал эти края и по-новому. Вот этот диск был новый, большой. Вот что осталось за 2 дня. Ну, хочу сказать, что этот диск, он такой грубый, и вот этот цвет камня, он очень хороший, он очень быстро отупляется, ну, берет очень много и очень быстро, вот скажем так. Ну, все время острый, все время осыпается быстрые камни, поэтому все время, скажем так, острый и реально много берет. Старый диск был с черными камнями, и он как-то там забивался металлом. Вот старый диск, какой-то черный абразив, и забивался, и до такой степени, что пришлось брать этот и под диск так проходить, чтобы открыть опять эти
острые камни. Ну, чтобы так более агрессивно брал. С этим новым диском желтым. Более, да, там камни цвета такие желтые. Типа быстро стачивается, но когда заглубляется, сразу на полную идет и просто зверско хорошо берет. Ну, быстро материал уходит, и можно так, ну, вот силой надавить. Я уже там давил, и рука уже не держит левая от этих вибраций. Ну, тут 2 часа с большими перчатками сварочными, чтобы вибрации тоже не шли. Но эта болгарка, она мощная, тут топок 900 ватт. Ну, даже довел так, что начал обороты останавливаться. Это реально там 600-700 ватт. Еще проблема в том, что после сварки вот это отверстие сужается. Вот у меня дремель. Беру я этот дремель и вот уже камень штатил, и вот так стачиваю, чтобы поставить эти трубы как-то. В принципе, так, ну, это еще 10 минут надо дырочки. Ну, иначе не забивается вообще. Это забивало, ну, 2 раза с дремелем там все дырки проходил, чтобы, ну, мог забить и, скажем так, быстро. Перед сваркой у меня все хорошо заходило, легко. Вот этот металл, кажется, зажался. Наверное, это могу, это надо, вот, не входит. Немножко, чуть-чуть не хватает. Ну тут пошло, а дальше, ну, сейчас сделал так, чтобы хорошо шло. Или надо трубу вот тут проходить, но я тут не хочу трубу сужать. Так, ну вот, 27 августа, и сделал это, приварил эти 2 трубки, и все будет как-то вот так стоять. Короче, трудно было выставить. Я тут эту форму делал, много раз делал, и так, тут уже что-то яма. И, короче, вот отрезал точный размер и так приварил, чтобы вот это расстояние было, и потом выставлял, типа, тут у меня был угол 10,5 сантиметров перпендикулярно, и вот так. Короче, вот я этот центр целый какой-то 1 час, даже 1,5 часа примерял, болгаркой подрезал, этот контур делал, чтобы как-то там закрутить. Это тоже не совсем прямо, этот так закручен, тут закручен так. Короче, так стояло, и в таком образе я, короче, варил. Ну, сначала 1 проход, и потом решил, надо 2 проход делать. Тут по всему контуру 2 прохода, потому что тут будет самый горячий, это типа начало. Вот это будет шамотная кладка. Топка тут, огонь будет идти так. Вот это я ставлю как-то, типа так, чтобы огонь шел типа мимо вот сюда, и потом будет тут будет камера дожига, люк, потом будет идти так, и тут тоже двойной шов, тут будет реально очень горячая зона, и потом через это как-то тут по верху через труб, ну тут уже не будет ничего дожигаться, и начнется съем. Ну и потом сюда, и тут какой-то шибер надо поставить, чтобы мимо этой зоны проходил, мимо этой, и по прямой на выход. Тут 1 выход, этот вход. Короче,
Я сейчас думаю, может быть, надо было этот элемент из более толстой стали делать. Как-то 3 миллиметра. Тут будет 800 градусов. Вот сколько железа прослужит, не знаю. Может быть, нержавейку надо было брать. И специальную жаропрочную какую-то сталь, коррозион стойкую больше. Какую-то. Ну, если 5 лет прослужит, это будет для меня уже успех. Этот верх, материал тут нормальный, тут температура ниже. Он уже вот 2 года стоял, ничего нет, но в горячей зоне. Так понимаю, что те, кто делает камины, горячая зона прогорает. Ну, эти топливные котлы, там специальная сталь. У меня простая труба. Как-то серьезно. Почему электрод? Ну, есть у меня этот тиг сварка. Ну, там надо, если варить, например, тигом, то надо эти стержни покупать металлические, добавку металла. Они тоже стоят денег. И сами, ну, короче, я не профессионал, и вообще это очень много времени заняло. Ну, быстрее был бы МИГ, ну, там мой МИГ аппарат с проволоки. Ну, он, короче, только листовой металл варит. Ну и плюс сама проволока с флюсом реально дорогая. Там полкилограмма, сколько? 15 евро, 20 евро. Катушка. Для меня это типа электрод самый, можно сказать, дешевый. Если бы был профессиональный МИГ с газом, там СО2 или какой-то смеси, то, ну, то было бы качество швов лучше и не было этих брызг. То я бы сэкономил, ну, наверное, на этих очистки сэкономил бы. Ну, я смотрю видео, как варить трубы с этим мигом, ну, таким нормальным, с газом, а не с флюсовой проволокой туда, там. И, конечно, красивее, ну, похоже на такие, может быть, даже еще лучше. Ну, плюс у электрода, или, скажем, ну да, тут защитный слой, шлак, да. Короче, он толстый, и металл не остывает под этим шлаком. Металл медленно остывает, и, ну, стресс снимается. Я так понимаю, и качество металла должно быть лучше. Да, качество металла я болгарки беру, четкий металл. Мне главное, чтобы микротрещин не было. Если быстро остынет, то может появиться трещина. Ну и тут я поэтому два раза проходил. О, все звенит труба. Ну вот так, короче, сварил. Это место я сварил и двойной шов положил. Короче, еще я немножко очистил. Интересно, тут какой-то какая-то дырка. Короче, типа я очистил и еще один раз прошелся по таким стрёмным местам. На этот блок еще раз наварил где-то, ну, с резервом, чтобы было. Значит, теперь надо ввести конструкцию и приварить в конце трубу и проверять на герметичность. Вот так стоит. Вот. В принципе, геометрия есть.
где-то. Да, был в магазине и вот купил такие круги. Интересно, этот старый лепестковый круг, и он походу меньше. Диаметр 115. Вот тут 50, это зерно, а 50. А я купил это 60, это 24 грубое зерно. Вот. Мне надо какие-то круги, чтобы сейчас вот эти прочистить металлический, и чтобы металл, скажем так, не брал основной металл. Ну, я купил новый этот диск. Вот. Точно такой же. Он выглядит так, но зерно тут внутри. Зерно тут другого B27. Зерно вот такого цвета. Так сразу не можно понять. Вот желтые камни какие-то там желтые внутри. А24П BF27. Мне нравилось, что берет и быстро осыпается. Ну, это хорошо, потому что металл не из-за шпоры не заходит металл. В принципе, это старый диск. У меня там металл зашел в поры, и он больше не берет. Это старый диск. Тут металл забивает и просто скользит, и ничего не берет. Типа тоже зерно. Тут, наверное, большое, не такое уж маленькое, но... Да, купил, короче, купил новый баллончик газовый, так себе. Пропановый, типа, думал сделать, припаять, для проверить герметичность, проверки. Посмотрел, тут у меня велосипедный наконечник сделан, это я сам делал. Трубочки припаял, такие маленькие. В принципе, это ниппель велосипедный, убрал все резину и спаял. Вот тут одна, вторая резьба, и у меня сейчас я могу такой наварить наконечник или сделать комбинацию такую. Вот это на трубы ставить. Вот так и так. Сварка тут, но тут нужен переходник. Тут труба 3/4, вот 3/4, и тут одна, вторая. В магазине только, в принципе, тут тоже купил типа, да, этот от шланга. Одна, вторая только резьба. Ну да, это типа у меня для холодильника этот покупал. Он типа тут холодильник вот этот стоит у меня тут припаян. Вчера покрасил, сейчас засыхает. Тут тоже походу уже сохнет. Вообще-то это место резьбы, оно очень глубокое. Не нравится мне вот толщина металла, скажем так, небольшая. Это вообще-то плохо, если так. Тут прям 1 миллиметр только. Вот трубка 3, сколько, 2,5, но это место реально сужается. Так, вот поставил макросъемку. Короче, вот тут толщина трубы. Тут можно, вот линеал 1 миллиметр толщина. Прикиньте. Так, 36,15. И тут 34,12. Короче, вот вместо резьбы 1,7. 1,8. Ну да, тут сколько тут? Тут 2,2, наверное, что заусенец. 2,2, а тут
Тут 1,8. Ну реально, я могу и глубже поставить. Во, 1,8. Вот сколько глубоко. А тут 2,34. Это резьба не в центре. Получается, не только это пиздец какой брак, но еще, когда они трубу ставили, то, в принципе, на токарном станке, где резьбу резали, эта труба вот так шевелилась. И центр тут толще, тут меньше. Получается, тут вообще ничего нет. Можно сказать, и так удачно. Ну тут походу точно видно, тут такая толщина, а тут с этим всем, тут толще. Вот, сейчас. Тут 2,57, а тут 3. Вот, 3. Это пиздец качество. Это, наверное, не знаю, из Китая или откуда. 2,5. Это получается толстое место 3. Есть. Короче, это вообще супер брак. Ну, чисто толщина. Типа 2,3. Ну, тут это 1,8. Это вообще что такое? 1,8. Ну так вот, нолик есть. Все точно. Измерение у меня не так точно. Но тут было. Тут 2,14. Это толщина резьбы. И 2,16. Ну окей, тут типа. Тут я смещение центра не вижу. Так, ну, так уж продолжай. Тут диаметр. Сейчас. Тут диаметр получается 34,9. Может 35 миллиметров внутренний. А тут был внутренний 36,1. Короче, 1 миллиметр. Тут материал больше. Ну да, 1 миллиметр и получается 1,5 миллиметра толщина без резьбы. А тут было 0,8 и ну вот как тут мало. Ну тут в принципе вот резьба. Например, вот в этом месте она где-то. Но тут самое такое узкое место. Ну так как вообще идет такое, как с углом резьба. Это хотел показать, как вот тут, если тут прямое, то вот с углом идет. Тут фаска снутри получается, вот так мало есть, вот тут снято все, а тут наоборот прирастили, вот прирастили миллиметр, чтобы выглядеть типа как побольше. Конечно, цена та же, но качество намного лучше. Ну и тут походу тоже качество в эти детали лучше. Резьба длиннее и та же самая история снаружи. Тут реальный, тут фаска снята отсюда. Тут типа вот нарастили, чтобы выглядело жирнее. Диаметр все то же самое, но тут по факту больше. Взял 5 таких. Вообще-то это депо можно выкидывать. Это не буду нигде ставить. Еще взял вот такие 2. Тут вот маркировочка есть. Полон, Польша. Наверное, Польша произведено. Серия 42 на 26. Еще стандарт какой-то. Такой угол тоже. СВФ. Маркировка толстый, 3,5 миллиметров толщина, 90 градусов, на 5 взял. Ну, короче, итого 26 евро. Это без налога. Заплатил 28, кажется 29, 30-ку. Хотел еще этот Т-образный на 42, потом на 26 вышел, чтобы мог тут 26 соварить. Ну,
на 26 не было. Следующий размер, короче, 9 евро такой, блин, кусочек. Короче, не взял ни одной тэшку, буду эту Т-элемент от старой трубы с болгарки вырежу и снова сварю. У меня там такие есть, короче. Ну, немножко лучше есть. Тут вообще жесть. Тут такая кривизна и так мало металла. Ну, вот целая пачка. Еще. Короче, вот видно, что 3,68. Ну, вот это уже нормально. С учетом резьбы 3,7, 2 миллиметра, в принципе, получится. Короче, закупился. Надо теперь ехать по месту, сваривать новые обвязку этой трубы.